Привет, ребята! Это Роман, дикий блогер-фильммейкер. И я закончил красивую тропу, которая недалеко от моего дома. Называется Bullet Fireplace Trail. В конце этой тропы вы увидите вот такой красивый камин старый и лавочка. Здесь вы можете перекусить и представить себе, как будто вы греетесь около этого камина. И я снимаю виртуальный тур этой тропы с маленькой камерой Osmo Pocket 3 10 бит цвет 4К 60. Сейчас пока заряжаю батарейкой. Вот так. Вот такие пироги.